Друзья, всем доброго вечера. Новогодний наш камин, который мы затапливаем очень редко. Сейчас попробуем зажечь. Вот тут вот такая жидкость, называется солярка грязная. С чем-то она вперемешку с маслом, с грязью. Бензином я уже не рискую поджигать. Один раз попробовал, чуть стекло не вылетело. Все, подожгли. И сейчас береста. Где она? Вот она. Туда, внутрь. Вот так потихонечку мы его зажигаем и закрываем окошечко, чтобы не попадал дым. И все. Вот такой у нас каминчик. Сверху горит гирлянда. И пламя разгорается. Слава богу, тяга нормальная. Можно открыть поддувало. Будет еще сильнее. Вот такая красота. Новогодний камин. Вроде бы огонь, но всех так притягивает, да? Чувствуешь себя пещерным человеком. Ничего больше не надо. Вот огонь горит и все. Вообще, вы заметили, что в деревне часто вот это хруст, треск, звук такой, да? Снег, трещит. Правильное питание каждый день. Свечки горят.